самый маленький представитель рода. Длина самцов составляет около 40-50 мм. Самки немного меньше, достигая около 35-38 миллиметров в длину. Эти привлекательные жуки в основном встречаются в Кении, Танзании, Замбии, Малави, Намибии, Зимбабве и Южной Африке. Основной цвет тела обычно металлически зеленый, с охристым отливом и белыми полосами на передней спинке и над крыльях. У самцов на лбу есть Т-образный плоский рог. Личинки живут в почве на разлагающемся растительном материале, в то время как взрослые особи питаются в основном древесным соком и фруктами. Самка откладывает до 200 яиц. Полный жизненный цикл занимает 8-9 месяцев, а взрослые жуки могут жить 3-4 месяца.